Дивіться далі. Як і кого спробують перемогти українки з московської гнесінки? Своїми фішечками я постараюсь взяти. Може тебе удивити так, що ти залишишся в программі. Другий шанс для українського соліста Маріїнського театру. Я сподіваюся, що другий раз такого не случиться. Заборонені прийоми. Хто стане причиною першого серйозного скандалу на проєкті? Как выяснилось позже, больше она помешала себе. Следующий исполнитель поразил меня тем, как он хорошо воспитан, какое он благоприятное впечатление производит на зрителя. Мне кажется, что все сыновья должны быть похожи на Пашу Смирнову. Такие вот добропорядочные... Благожелательнее. Я вам вибрала класичний український романс Нічого, нічого правильно сказала нічого. Класичний романс, який виконував легендарний український тенор Анатолій Солов'яненко. Це доволі складна пісня, навіть для найкращих оперних співаків. От посмоліте на своїх так колег. хто із дівчинок? Ладно, я подскажу. Я, кстати, до сих пор не научилась. Филимонова, Лиля. Я просто не могла а, обойтись а, без а, песни на украинском языке и подумала, что вы ее исполните с блеском. Поэтому давайте, готовьтесь. Я буду болеть. Соперник сильный, надо как-то с этим справляться, тем более романс классический. Я думаю, у меня проблем не будет, потому что я уверен в этом произведении. Вот у Лили я просто с ней общался, она у нее образование, она учится народному вокалу. Может быть, у нее какие-то трудности возникнут. Своими фишечками я постараюсь взять. И постараюсь, что будет лучше. Я не, не думаю, что кто-то кому-то будет уступать. Всем нужна победа. Смирнов и Лили Филимонова это люди, которые, несмотря на непрямое совпадание жанров, это не важно по большому счету, они, а, мне захотелось, чтобы они спели на украинском языке, на языке, который я а, успела полюбить. Как. Какая-то скороговоркой летит непонятно куда. А дальше вступает он, как трактор, и вас просто убирают, просто так сметают. Я так не. Нет, так только такого ну, мне не надо. Первый точно. куплет, он в принципе, сам ниже, чем второй. А? То есть можно попробовать а -а -а. еще поменяться куплетами. Совместить академически с народным это надо большое мастерство. Пауза! То есть, это надо время, чтобы спеться чтобы прозвучать, потому что и, тем более Паша мальчик и я девушка. Это повторю снова. У пары, в яку поставила своих вокалистов Диана Арбенина, традиционно не складается собранную песню. Опять-таки из разряда пар, которые мне непонятны. Они поют в разных жанрах, они поют вообще разную музыку. <music> И девушка, которая поет народным голосом, аутентичным. Парень поет академическим голосом. Кто лучше, бегун или, или боксер? Ну, Сказать сложно, потому что в беге, безусловно, сильнее бегун, а в боксе, безусловно, сильнее боксер. Как их сравнивать? Я выбрала их по одному критерию. Это равная сила. Подумайте сами, зачем нам играть в поддавки, и зачем нам явно более сильному есть слабого? Мы же люди. Давайте сражаться на, на, на равных. Так что, победите? Нет. Почему? Я еще в процессе. В процессе чего? В процессе подготовки, надеюсь, в процессе победы. Прекрасно. В, в, в пьесе про Жанну Дарка, у Ануя, есть такая сцена, когда она говорит королю, что тебе сейчас надо отбояться. Вот сейчас отбойся. Угу. Прям бойся, боишься? Боюсь. Бойся. Боюсь. Еще больше боюсь. боюсь. Бойся, бойся боюсь. боюсь. И добояться до такого состояния, что когда уже нужно идти в атаку, чтобы этого страха уже еще не осталось. Не было. Мне. Ваша пара далась очень легко. Да, я знала, что, конечно, вам нужно э, петь э, с Пашей, и сейчас все зависит от вас. Мне кажется, вы справитесь на щелчок. С этим я романцом? надеюсь, потому что, ну, как романс классический ну, и что. Но ну, я постараюсь делать в твоей манере, в своем стиле. Я хотел сейчас спросить, а насчет движений, как, вот, допустим, себя вести? Как движ... в русском романсе движение, мне кажется, ну, не нужно? Или как? Не движения, ну, я имею в виду, ну, не танцы, а. Как себя подавать? Да. Вот я, например, танцевать не умею, но очень люблю. Но максимально нет, не естественно. Нет, максимально то, как вы чувствуете. Да вообще забудьте про все движения, да. как двигаете, так и двигаетесь. Главное, чтобы вот тут было. Будет. Да. Я хочу. Все увидимся, Паша. Спасибо большое. Спасибо. Ой, какой боже, это будет. Вот видите, вы сейчас не думайте о том, какие вы жесты делаете. Ну. Да. Не происходят. Класс. Это все ну. Спасибо большое. Да, а. спасибо. Подготовка к бою проявляет справжнее обличье конкурентов. Кто не пройдет проверки на интеллигентность? Вы сможете смотреть на Лили всю кульминацию, или вас это как-то подламывает? Потому что в тот момент, когда она на вас смотрит, вы от нее отворачиваетесь. Получается как-то странно. Я считаю, что этот проект это не та война, в которой нужно действительно жертвовать жизнью за женщин, потому что это все-таки шоу-проект, которым, в принципе, каждый сам за себя. Волнение просто не писать, наверное, словами, оно просто захватывает и тебя погружает в состояние, в котором невозможно думать и можно только пытаться, не знаю, куда-то деться. Из этого проекта. Очень тяжело. Для меня очень важно сейчас спеть хороший дуэт. И в этом я очень полагаюсь на Пашу, чтобы мы хорошо прозвучали, чтобы мы ярко запомнились. Волнуюсь, меня слегка трясет как-то чуть-чуть. Но надеюсь, на сцене это пройдет. Для бескомпромисснейшего поединка мы приглашаем в этот ринг вокалиста с внешностью круглого отличника интеллигент, тем не менее готовый к вокальным боям без правил Павел Смирнов! вместе с Павлом. В ринге вокалистка, способная превратить русский фольклор в хит на непонятном языке. Украинская студентка московской гнесинки Лилия Филимонова! Филимонова! Ничего, ничего Вообще изначально, дорогие зрители, у этой песни была очень богатая аранжировка, но поскольку ритм-секция группы Бетховен не справлялась со слезами, мы оставили только клавишные. Лилия Павел, встаньте, пожалуйста, ко мне поближе. Сейчас практически украинский классический вокальный стандарт будет оценивать наши звездные тренеры в вашем исполнении. И первой мы послушаем Валерию. Необычный дуэт, действительно академический вокал народный. Каждый по-своему хороший из исполнителей. А, страсть была в дуэте. Вот что могу сказать. Это было заметно. на кого выбрать? Ой, а, кстати, Диан, научила тебя петь народные песни-то? Не еще. Лили, нет? Пока не научила. Пока нет. Я не знаю, кого из вас выбрать, ребят. Но э, мне показалось, что более трогательным был Павел. Валерія віддає свой голос за Павла Смірнова. Олег, ваше мнение? Моя колега підказує, що з точки зору розвитку кар'єри, то Ліля більш перспективна. А ну, це, це думка е, моєї колеги. А, а моя думка, що е, я не думав, що можна в класику стільки еротики вкласти. Це серйозно, це. Можна новий, нову якусь галузь, галузь таку гаус такою там еро, еро еротична, еротичний <клес> класік. Да, Ерокласік. Я думав, ну, Павло, ти реально там якось поцілунок і так, ну. Якось... І потім раз ЗТМ пішло, і світла вже немає. Потужно, потужно. І е, за потужність е, все ж таки я свої переваги віддаю Павлу. Він мачо, справжній мачо. Звір! Олександр. Я не можу сказати поки що свої відчуття стосовно наскільки мені сподобалося власне поєднання академічної музики і фольклорної, мається на увазі фольклорного виконання. Тому що звик до, як людина, яка закінчила консерваторію і вчилася, там звик до виконання цієї, цієї, цієї речі, скажімо так, Анатолієм Солов'яненко. А це все-таки була академічна манера. Тому можливо це лише питання звички. Лілія. Не ображайтесь. Ви маєте колосальний дар від Бога, який вам треба розвивати і далі. Але е, ми з нашою командою підтримуємо на сьогоднішній день тут Павла. І рішення, звісно, за зв'язним тренером Лілії Павла Діане Арбіні. Я можу присоєдинитися до мені колег. Павло залишається, все. В этом вокальном поединке победа достается Павлу Смирнову. Лиля, с тебя обучение под язык. Выбор песен был изначально на его стороне, но я старалась исполнить песню. Старалась как могла, ну, вот так вот оценили меня. Я не сомневалась. Может, он на тебя съест? Я не сомневалась. Опитно чуть-чуть. Ну ничего. Там есть такая штука теперь. Вот такая. Вот. Лилия очень, она как-то так агрессивно, понимаешь, вот в один был момент вообще на тебя так посмотрела. Девочка молодец, мы постарались. Диана решила. Я рад, что такой выбор. Что я могу сказать?